Когда метель кричит, как зверь, печально и сердито, не запирайте вашу дверь, пусть будет дверь открыта. Не запирайте вашу дверь, пусть будет дверь открыта. А если ляжет дальний путь, нелегкий путь, представьте, дверь не забудьте распахнуть, открытой дверь оставьте, дверь не забудьте распахнуть, открытой дверь оставьте. И уходя в ночной тиши, без лишних слов решайте, огонь сосны с огнем души в печи перемешайте. Огонь сосны с огнем души в печи перемешайте. Пусть будет теплою стена и мягкою скамейка, дверям закрытым грош цена, замку цена копейка. Дверям закрытым грош цена, замку цена копейка.